транспорт. Автобус едет по маршруту номер 1 до остановки МГУ. Следующая остановка – улица Веденского. Приятной поездки! Улица Веденского. Следующая остановка – завод спецсплавов. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную или социальную карту к валидатору. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Завод спецсплавов. Следующая остановка – улица Обручева, дом 29. Обручева, дом 29. Следующая остановка – метро Калужская, Северный вестибюль. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай их. Сообщайте водителю.
Следующая остановка – художественное объединение имени Ученича. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную или социальную карту к валидатору. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Художественное объединение имени Ученича. Следующая остановка – Профсоюзная улица, дом 66. Во время поездки держитесь за поручни. Профсоюзная улица, дом 66. Следующая остановка – школа-интернат номер 17. Школа-интернат номер 17. Следующая остановка – метро Новые Черемушки. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай их. Сообщайте водителю.
Маленькой Черемушке. Следующая остановка – концертный зал «Оркестрион». Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную или специальную карту к валидатору. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Принять поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидов, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Не отправил только на фото в этот твой автобус. Машины они вот они, а где они на самом деле что-то. Такое ощущение, что мне надо складывать свою жизнь. Водитель автобуса, что он спалил, берет это, и еще делает, что находится, выбирает, и первый попавшийся в машину. Чтобы она ездила. Ладно, Зай, давай я хочу смотреть, что обратно пошел. Давай, так, не спешайся, что пиши. Может, что интересно. Смотри, заодно пропахал приятно. Концертный зал «Оркестрион». Молодец. Следующая остановка – улица архитектора Власова. Во время поездки держитесь за поручни. Ну, как это потом не видно. Ладно, буду, давай, включай. Улица архитектора Власова. Следующая остановка – МФЦ Ломоносовский.
Ломоносовский. Следующая остановка – улица Гарибальди. Улица Гарибальди. Следующая остановка – улица Крупская. Улица Крупской. Следующая остановка – Центр детского творчества. Центр детского творчества. Следующая остановка – Центр детского творчества.
Следующая остановка – улица Крупская, дом 20. Во время поездки держите за поручни. Следующая остановка – социальный центр. Социальный центр. Следующая остановка – улица Крупской. Улица Крупской. Следующая остановка – улица Строителей.
Следующая остановка – метро «Университет». При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай их. Сообщайте водителю. Метро «Университет». Следующая остановка – метро «Университет».
Метро Университет. Следующая остановка – улица Лебедева. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную или социальную карту к валидатору. Убедитесь, что на валидаторе загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Улица Лебедева. Следующая остановка – Дворец культуры МГУ. Во время поездки держите поручни. Дворец культуры МГУ. Следующая остановка – Менделеевская улица.
Ленинская улица. Следующая остановка МГУ. Конечная. МГУ. Конечная. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай их. Сообщайте водителю. Всего вам доброго.